и красивое время, ты будешь Наш курс особо и печали в сердце и прощается с вами. И не только потому, что мы с вами пять лет прожили как члены общины, но и потому, что у нас объединено музыкальное служение. Наши музыкальные праздники. И особенно это чувствовалось поддержка всегда нашего хора, молодого, растущего. И тогда, когда мы вместе. потому что она была с нами в карьере нашем богослужении, она и пела, и играла, нам аккомпанировала. И мы, конечно, будем помнить им долго, с любовью и хотим подарить им семейные воспоминания про подарки. Вот мы реально рассчиталась на марафах. Это, конечно, не в кабинете, но мы надеемся, что дома в самом любимом оболочке на кухне или в первых людей подвесите эти тарелочки, это символ украинской щедрости, солнца, любви, тепла. <свесколько раз> <свесколько раз> а потом, потом, и мы хотим поблагодарить вас, а вы помните немного о нас, о том, что мы и о том, что вам замечательно работать на основном вместе, чтобы мы от вас также мы слышали весточки и встречались с вами в будущем. И мы хотим, чтобы в конце Господь вам время для чтобы вам было радостно, хорошо, успешно, и мы уверены, что все будет прекрасно. А хотим еще, чтобы вам последнее, последнего года мы были благодарны. И и мы и мы тебя благодарны, его, i <laughs> don't